Верхняя крыльчатка снимается достаточно просто. Вращательными движениями и с помощью двух шлицевых отверток мы снимаем верхнюю крыльчатку. Далее зажимаем нижний конец вала, вот этот нижний конец вала зажимаем в тиски и поворотными движениями с усилием наверх снимаем нижнюю крыльчатку. Обратите внимание, тут находится прокладка, обеспечивая герметичность. В случае ее повреждения, как, например, здесь, необходимо либо поменять прокладку, вырезать из паранита, купить в магазине, или воспользоваться высокотемпературным герметиком. Кожух нагнетателя воздуха снимается с помощью шлицевой отвертки, расположенной под углом, и с помощью ударов молотка вот так вот она отщелкивается. То есть вы полностью проходите весь круг с одной стороны, также с другой, и после чего крыльчатка отщелкивается. Внутри отопителя находится магнитное кольцо, якорь с щеточной парой, в данном случае она снята, который просто уже вытаскивается отсюда и припаиваются щетки, меняются подшипники. То есть ничего здесь сложного нету. Отопители Эбершпейхера управляются с помощью большого количества модульных таймеров, а также обычных включателей потенциометров, которые обеспечивают включение, выключение отопителя и также и регулировку его мощности. Здесь внутри данного пульта находится потенциометр, который измеряет температуру в салоне, посылает сигнал на блок управления, который уже выбирает мощность отопления и подачу горячего воздуха в салон. В случае неисправности потенциометра температуры модульного таймера возникает ошибка в блоке управления, код под номером 60 или же 62 он может быть, и отопитель попросту не будет работать. Крыльчатка нагнетателя воздуха со временем облипает большим количеством пыли, мусора, грязи. При разборке отопителя необходимо всегда вычищать весь этот мусор, шлак, который на него налипает, для того, чтобы не вызывать дисбаланс двигателя. Скорость вращения составляет от 5 до 7 тысяч оборотов в минуту, и на такой скорости нагнетатель воздуха, облепленный грязью, очень быстро выходит из строя. При работе отопителя сквозь кожух постоянно осуществляется циркуляция воздуха. Холодный воздух заходит с этой стороны, со стороны нагнетателя воздуха, проходит через теплообменник, нагревается, отводит тепло и выходит с тыльной стороны кожуха. Здесь никогда не должно быть никаких вещей, сумок, одежды, чтобы ничто не закрывало эту дырку. Иначе воздух будет циркулировать более сложно через эту систему. Котел будет перегреваться, и отопитель попросту будет выключаться и гореть сам кожух, что в данном случае произошло на этой модели. Проверка работы насоса осуществляется следующим образом. Включаем штекер к насосу, отключаем его от системы, снимаем вот эти вот провода и подключаем его к аккумуляторной батарее 24 вольт. Подаем на него импульсный ток, не постоянный, а импульсом. То есть осуществляем следующее действие. Мы слышим щелчки, значит плунжер ходит внутри насоса. Теперь проверим, подает ли он топливо. Подключим его к топливной системе. И смотрим, подает ли он топливо. Также подаем на него импульсный ток. Струя богатая, вылетает из регулировочного калибровочного винта на несколько метров вперед. При каждой подаче тока должна вылетать капля, чтобы не было никаких просветов в работе насоса, чтобы он работал беспрерывно. В данном случае насос в полном порядке. Если капля не богатая, работает через раз, проходимость нарушена, необходимо проверить сетку и при необходимости сдвинуть калибровочный винт по часовой стрелке для увеличения подачи топлива.
На смену отопителям Eberspacher D1LC и D1LC Compact пришла новая модель под названием Airtronic D2. Рассмотрим основные отличия этого отопителя. В первую очередь, увеличение мощности с 1,8 кВт до 2,2 кВт при сравнительно очень маленьком теплообменнике. Замена спиралевидной свечи накаливания на более производительную и высокоресурсную свечу, представляющую собой гелевый штифт накаливания. Гелевый штифт накаливания представляет собой вольфрамовую спираль внутри керамической оболочки. Гелевый штифт накаливания находится внутри горелки, которая крепится 3 винтами. Мы ее разберем немного позже. Вот здесь вот он находится, а выкручивается с помощью специального съемника. Его размер приблизительно 12, имеющий прорезь, для того, чтобы не повредить вот эти провода. То есть снимается он таким образом. Вы сдвигаете вот эту тут кожу, очень аккуратно, желательно за провода сильно не тянуть, и просовываете внутрь вот этот вот съемник и выкручиваете свечу. Здесь внутри горелки также находится сито, как в Airtronic, в Eberspacher D1LC Compact, но сравнительно меньше. И снимается точно так же, как и на предыдущей модели. Ну, теперь рассмотрим более детально горелку. Она крепится на нескольких болтах под торксы. Итак, мы выкрутили болты. Аккуратно тянем за горелочку. Снимаем, и вот что она собой представляет. Итак, внутри горелки, в отличие от предыдущей модели, находятся уже два элемента испарения. Первый элемент — это сито, как и в D1LC Compact. Оно находится внутри этого канала. Вытаскивается точно так же и запрессовывается с помощью футировки. Вот что собой представляет футировка. Направляющую, которая загоняет испаритель на нужную глубину. Продается элемент испарения в магазине уже вместе с этой футировкой, и без труда вы ее монтируете. Второй элемент испарения находится внутри горелочной системы и заварен наглухо сварными швами. Он вот так вот тут располагается по кругу. Этот элемент испарения не разборный. Разбирая вот эту вот систему, вы до него никак не доберетесь. Представляет собой многослойную сетку, скрученную в несколько слоев, которая является вторым элементом испарения, и после вот этого сита также испаряет топливо. В случае закоксовывания топливными присадками, а этот отопитель очень капризный к топливным присадкам, при попадании на испарительный элемент они не сгорают в камере сгорания из-за того, что у них температура горения намного выше, чем у дизельного топлива. Она составляет несколько тысяч градусов, а температура в котле всего лишь до 600 градусов. И образуют гелевый налет в форме карамели на испарительном элементе. Ввиду чего топливо при прохождении испарительных элементов уже не может качественно испаряться, а просто-напросто затекает в камеру сгорания, нагревается за счет штифта, но не воспламеняется, и отопитель попросту дымит. В этом случае необходимо прожечь второй испарительный топливный элемент. Делается это следующим образом. Берется газовая горелка, к примеру, вот эту. Чем мощнее струя пламени, тем лучше. И начинаете прокаливать горелку. Время прокаливания составляет приблизительно где-то 5 минут. Обратите внимание, при прокаливании струя пламени должна попадать именно в центр. Калить необходимо до появления красного ореола внутри горелки и прокаливать в таком положении где-то приблизительно еще 2 минуты, пока все шлаки не выйдут из горелки. Ну, посмотрим, как это делается.
Вот мы видим, там уже начинает потихоньку нагреваться ореол, но еще не совсем. Вот мы прокалили испарительный элемент второй. И, нанося по нему удары, выбиваем оттуда весь шлак. Там некоторые хлопья вылетают. Лучше всего взять ВД-40 теперь. Вот мы полностью выжгли топливные присадки, прочистили каналы. Далее берем новое испарительное сито, берем футировку и с помощью футировки запрессовываем внутрь новый испарительный элемент. Вставляем внутрь футировку. И таким образом мы установили новый испарительный элемент в камеру сгорания. Внутрь котла также ставим новую прокладочку. И устанавливаем горелку. Еще одной отличительной чертой этой модели является усовершенствованный блок управления с наружным потенциометром измерения температуры, закрепленным на блоке управления, а также комбинированным датчиком температуры, датчиком перегрева и датчиком пламени. То есть, в отличие от отопителя D1LC Compact, здесь роль датчика перегрева и датчика пламени играет уже вот этот вот единый элемент. Он также монтируется на котел. Вот у нас стоит. И подключаются к блоку управления. На фишках имеются риски направляющие, которые не позволяют поставить его как-то иначе. То есть вот в данном случае он вошел, а в эту дырочку он уже не войдет. И точно так же в эту дырочку другим боком он также не будет входить. Таким образом у нас устанавливается. Подключается блок управления к жгуту проводов с помощью специфического штекера. Иногда это вызывает сложность его разъединить. Вот он, штекер. Для его разъединения необходимо надавить на тыльную его часть, отщелкнуть ступор и вот так вот ставить блок управления. Управляется блок управления с пульта управления с помощью замыкания двух проводов, желтый и красный. Эти цвета применимы к любой абсолютно модели D1LC, D1LC Compact, Airtronic D2, D4. На всех этих моделях включение отопителя, именно включение, не управление температурными режимами, осуществляется с помощью замыкания двух проводов, желтого и на любой плюс, ну, на красный, например. Управление температурой потенциометром на пульте управления осуществляется с помощью проводов коричневый с белым, вот он, и серый с красным. Это провода, которые идут от теплового потенциометра и посылают параметры значения блока управления. Паронаносос с момента выхода отопителя D1LC старого поколения не менялась. На насос идет пара коричневый и зеленый с красным. Насос является бисполярным, поэтому подключение плюс-минус роли никакой не имеет. И синий с белым — это провод диагностики.
провод, с помощью которого посылается черный ящик на монитор диагностического аппарата. Что означает версия компакт? Работу двигателя, насоса и свечи и полностью всей системы осуществляет единый блок управления, который стоит внутри отопителя. Ну, что означает гравировка компакт? Что блок управления не выносной, не крепится где-то сбоку отдельно от отопителя, а стоит здесь внутри. На более ранних версиях D1LC, D3LC не компакт. В этом месте находится плата управления вентилятором. Более маленькие размеры, то есть перепутать ее невозможно. Эта плата, она регулирует работу нагнетателя воздуха двигателя. К ней же подключается датчик пламени, датчик перегрева. Достаточно хрупкая. Рассмотрим теперь отопители компании Webasto. В данном случае я держу просто кожу отопителя. На нем также наклеена наклейка, на которой представлена вся информация об этом отопителе. Здесь указана модель отопителя AT AirTop. 2000 означает, что эта мощность отопителя 2 кВт составляет. Параметры напряжения 24 вольт, 25 ватт потребляемая мощность отопителя. Мощность отопителя тепловой БТУ составляет 2 кВт. Тип топлива дизель. И дата изготовления